повторение. Моя мама научила меня одному трюку. Если вы будете повторять что-то снова и снова, то оно потеряет свой смысл. Например, домашка. Домашка, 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 видите? Ничего. Она говорила, что наше существование — это то же самое. Вы смотрите на закат слишком часто — и он становится обычными шестью часами вечера. Вы совершаете одну и ту же ошибку снова и снова, и вы перестаете называть ее ошибкой. Вы просто просыпаетесь, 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 и однажды забываете, зачем. Она говорила, что ничто не вечно. Мои родители расстались, когда мне было семь лет. Чтобы поговорить в последний раз, отправили меня к соседям, как будто я астронавт и меня выбросили за борщату. Когда я вернулся, в нашем доме не было гравитации. Я представлял, что произошел несчастный случай. Когда я ушел, они шептали друг другу: "Я люблю тебя столько раз, что забыли, что это значит". Семья, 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 семья. семья! повторять, чтобы снова и снова то она потеряет свой смысл. Это вот стало моей любимой игрой. Слова начали просто испаряться. Разлука, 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 видите, ничего. Отдельно, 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 видите. Ничего. Сейчас я сломленный работяга. Я работаю со словами везде. день. Заткнись, я знаю, чем роли. Когда я был маленьким, меня учили доминировать с помощью речи над остальными, убеждая их, что мне ничего не стоит. Я люблю тебя. Я люблю тебя. Я люблю тебя. Я люблю тебя. Видишь? Ничего. Вскоре после развода моих родителей я начал заикаться. Судьба — жестокий и эффективный преподаватель, а заикание — не выход. Вы чувствуете? Каждого слова, протаскивая его сквозь горло. Заикание это клетка из каждая Каждое, что ты сказал, каждая все в порядке, каждое давай, парень, выкладывай. Это попиющее отражение того, от чего вы не можете скрыться. Каждый момент, как отложение собственного приговора снова и снова и снова пока он просто витает где-то там, плавая посреди комнаты. Как будто ты должен что-то сказать, но не можешь из-за отсутствия гравитации. Мам, пап, я больше не раскидываю словами. Даже сейчас, после сотен часов практики от заикания, я все еще чувствую, как значение слов вбивается в мое горло. Но, но послушайте, я знаю, что даже в космосе вы сможете услышать скрежет. Я люблю тебя!